праздником, с Международным женским днем. Спасибо. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что першило, да? Давайте. Да, чуть не закашлялся. Много говорил еще сегодня. Может принести? Нет. Давайте. Работаем. Дорогие женщины, искренне рад поздравить вас с Международным женским днем. Конечно, очень непросто уметь успевать все, поражать своей красотой и обаянием, и вместе с тем трудолюбием, целеустремленностью, выдержкой. Но у вас это получается. С праздником, с Международным женским днем. Спасибо. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что першило, да? Давайте. Да, чуть не закашлялся. Много говорил еще сегодня. Может принести? Нет. Давайте. Работаем. Дорогие женщины, искренне рад поздравить вас с Международным женским днем. Мы всегда отмечаем этот праздник самыми светлыми, теплыми чувствами.